Здравствуйте, ребят! С вами учителя 7-й школы. Я Алексей Иванович, учитель информатики, математики и... Учитель технологии Алексей Александрович. И сегодня мы с вами будем делать что, Алексей Александрович? Мы будем делать кормушку. Итак, для птиц. ставь на паузу, наливай себе кофеечка или чаечка, и мы с вами покажем с Алексеем Александровичем, как сделать лучшую в мире кормушку для птиц. Поехали! Мы решили, что мы не хотим делать кормушку из дерева, и поэтому мы решили сделать ее из экологически безопасного пластика, который используется в 3D принтерах. Да, вот он стоит. Вот. Приступим к изготовлению. Мы забыли сказать, что для того, чтобы эту кормушку сделать, нам нужно сначала ее спроектировать на компьютере в абсолютно бесплатной программе Compass 3D для учебы и домашнего использования, которая установлена на нашу компьютере. Ну вот, таким образом мы сейчас ждем, пока у нас экструдер, то есть наша нить пластиковая нагреется до 215 градусов, а платформа до 90 градусов. А потом это будет очень долго печатать. На этом же табло будет напечатано, сколько времени прошло и сколько осталось. Ну, мы думаем, что это займет приблизительно часов 10-12. Кормушка напечаталась, и мы можем с помощью специального шпателя достать ее из 3D принтера, отделив от площадки. Покажите. Вот он. Вот наша фигурка. Играйте. Теперь Алексей Александрович суровыми мужскими руками двигает 3D принтер. Да. Если у вас самих не получится это сделать, то мы просим позвать взрослых, потому что это не детская работа, скажем так, отковыривать, потому что он иногда очень сильно прилипает к поверхности. Вот.
Это расходный материал, двусторонний скотч. Малярная Собственно лента. говоря, да, собственно говоря, вот наша кормушка. Очень классная. Птицам будет очень приятно из нее есть. Ну и она очень долговечная, то что не ржавеет, не гниет. И самое главное, что важно понимать, она ничем не хуже деревянной, потому что этот пластик экологически безопасный. Он разлагается в течение некоторого времени. Итак, вот, дорогие друзья, вот мы и закончили с вами печатать кормушку для птиц на 3D принтере. И мы с вами забыли сказать, что эта печать длилась очень долго. А конкретно? Эта кормушка печаталась около 8 часов. Скорость печати зависит от степени заполняемости внутренних полостей изделия и его габаритных размеров. Вот. Наша кормушка печаталась примерно 8 часов, чуть меньше. Также мы должны сказать, что вы можете установить эту кормушку в принципе где угодно. Хотите на балконе, хотите на подоконнике с помощью двустороннего скотча. Птиц в Губкинском не очень много. Возможно, именно вам повезет и к вам полетит птичка на подоконник покушать. Да. Конструкция очень твердая, то есть ее очень тяжело сломать, если даже она куда-то упадет, хоть она есть из пластика. И самое главное, оно не наносит вред окружающей среде, потому что это биоразлагаемый пластик. Все, теперь точно всем спасибо, до свидания. Пока-пока.